Всем привет! Да, и сегодня по данным причинам я буду снимать про мою новую, как сказать, мою новую игрушку. Она вот так выглядит. Это на самом деле такая вот кошечка с пушистым хвостиком. Хвостик очень пушистый, такой фиолетового цвета. Но на камере это не видно. Ну, дайте я вам осветлю, как бы, вот так делали, как бы так. Вот, посмотрите. Вот, кстати. Фак. А хотя зачем это сюда поставить? Вот. Вот я приближу. Вот, все, посмотрите. И этот хвостик такой красивенький. Да, вот вообще хвостик такой красивенький. И это трейсер. Вот трейсер. Так. Ну, по-английскому Tracer, ее зовут как бы Усеров. Ну, я не знаю, как переводится. Tracer. Напишите мне в комментариях, как переводится Tracer. Так, вот такая вот красивая. Вот у нее тут все такое красивенькое. Глазки у нее голубо-синие. Здесь такие штучки. У нее, кстати, посмотрите, тут у нее блестит ее одежка. Такая вот, да. Вот. Интересно, что это за звук такой? О, конечно, это сюрприз. Это же сюрприз Стеллы. Так, посмотрим, что тут у нас предлагается к нашей Tracer. О, и это все. Больше ничего нету. Так, посмотрим, что она нас привезла. Привезла мягкую игрушку, мою, которая у меня есть. Такая красивенькая, кстати. Кстати, можно посмотреть. Так. Вот. Вот такая вот игрушечка мягенькая. И что? Постойте, да я сниму. Вы слышите? Да. А игрушка так писклявчит. Вот. Так она пискляет. У меня вытащился рог. Или у меня шея длинная. О, как у жирафа. Так. Далее. Идет ее расчесочка. Вот так. Можно вот так. Можно. Господи, у нее растрепанный хвост. Как же неприлично. Тебе неприлично, Tracer? Ну, конечно. Tracer неприлично. Все, я ее расчесала. Хвостик теперь у нее красивый хвостик. Так, становись вместе со своей игрушкой. И самое главное, это ее корона. Да, красивая. Вставляем. Надо придавить чуть-чуть. Так, у нее там привязалась? Да, привязалась. Только тут надо поджать тут перейдем. Все. Теперь у нее есть красивая. Вот. Вот так, ребят. Вот такая вот у нас получился обзорчик на такую вот игрушечку. Итак, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки или подписывайтесь на канал. Если что-то вы хотите мне
такое вот сказать. Вот. Так что пишите в комментариях. Если вам видео не понравилось, то пишите, а не ставьте дизлайки. Понятно, ребят? Ну ладно, всем спасибо за просмотр, пока. Думаю, что серия прошла очень интересная.